Здравствуйте, дедушка. Привет, внучечка. Где же тебя носили черти? Меня черти носят, блядь, вообще хуй знает где. Да, и воспитали тебя родители. Так ты, деточки мои, не очень, судя по всему. Да, Спасибо. За родителей не нужно говорить, за мое воспитание они нормально меня воспитали. Да как-то у тебя русский язык, как у олочки людоедки? Все матом, томатом? по русскому у меня, блядь, пять. Странно, странно. Такое впечатление, что по матерному пять. Годиков-то тебе сколько, внучечка? 20 дедушка. А что же ты пьешь вражеские напиточки, внучечка? Нет бы пить родное. Пивчик, пивчик. Так не наш это пивчик, не наш вражеский, западный. Явно же, внучечка. А что же пить? Ну, конечно. А как иначе? Балтику, Жигулевская. Ну я понимаю, но надо же отечественного производителя, так сказать, поддерживать во всем Ой, в, в рождении он. детей. Нам солдаты нужны внучечка. Зовут от тебя как? Касаточка. Меня а вас как? А вас? Меня так и зовут. А вас Григорьевич? А меня тоже а вас зовут. Тебя мужским именем родители назвали. Да, смотрю совсем у них с фантазией плохо мужика хотели, а дочка родилась. Да похоже, что, в общем-то, они не сильно ошиблись. Пиво ты хлащешь, как мужик. Как отец. Повторяю за ним. Ну так я же об этом и говорю. Батю-то как звали? Это мужик, дедушка вообще седой какой-то. Так правильно. Дедушка же я же все-таки твой. Или где? А вас? Меня Настя зовут. Сколько вам лет? А меня Степан Андреевич. Мне 52 года. Я работаю в Белгородском городском военкомате. 52! Да вы еще, кстати, моложе моих родителей. А у меня у папы волосы на седые даже. Ну я же военный. А папа, наверное, уклонист. Здрасте. Я пытаюсь, что с Доном? Дома? Ну да. А... Что ж ты, что ж ты, касатик, что ж ты? Что ж ты виснешь-то? Виснешь-то ты что? Касатик. Меня слышно? Да, да, слышно, только виснешь. Очевидно, интернет у тебя не очень. Да почему, у меня хорошая сеть, нет? Сеть, сеть может и хорошая, интернет плохой. А сейчас как, как нормально? Сейчас получше, да. Очевидно, в сети эти вот э, ячейки залатало, и все хорошо теперь. Ячейки. Ну, ячейки, bueno. конечно. Ну, это же сеть. А я же вроде сделал фильтр, ну, типа Россия, а попались бы как так? Ну, я из России. Город Белгород. А, а почему общаетесь по, ну, как-то по, поэтому... На Суржике? Ну, здесь много так общаются. Это же граница с Украиной. А, а вы сами себя кем считаете? Ну, этнически я украинец, а по гражданству россиянин. Ага. А, ну, типа, нет страха то, что вы так, ну, общаетесь по мове. В смысле, а у нас запрещено общаться, да, на украинском языке? Не, ну вы же знаете, то, что война, типа, все дела. Я, конечно, знаю. Я в военкомате работаю в Белгородском. Конечно, а я ты... знаю. Нет, я тут шутки да. шутить буду. Конечно, знаю. Простите, но у нас же не запрещено общаться на языке народов, населяющих нашу прекрасную, великую и огромную страну. Ну, что вы такое Конечно, говорите? Конечно, да, но ну, просто я такое вижу, ну, типа, впервые, чтобы... Ну, а чтобы вы, а, будучи госслужащим, ну, как бы... Как гос... Ну, я же не на госслужбе. Я дома вообще со своей семьей разговариваю, ну, на таком, на больше украинском языке. Ну, так мне мама пела песни Никак. на украинском языке. Ну, что ж, Нет. у нас тут половина области Нет. так общается. Недаром же ж Путин нас слить хочет. У меня такое впечатление, что, ну, как бы, вот эти все рассказы про серую зону, это, ну, басни для бедных честно вам скажу. А что такое серая зона? О, видите, вы тоже говорите шо. Откуда вы родом? Я сам из Кемерово, но, но корни у меня с Крыма. Ну вот, вот видите, и вы шокаете. Никто же вас с Кемерово за это не расстреливает. Он, ну, как бы, как сказать... Ну, есть быдло, знаете, ну, оно говорит, типа, а что ты, типа, шокаешь, что ты, типа, хохол, типа, вот так говорят. Ну, это быдло конченое. Ну, у нас много было в стране. Ну что я же вам больше того скажу. У нас вообще страна прекрасная, я должен сказать. Ну просторы же не необъятны. Ну конечно, реки Озера, реки Озера, моря, горы, ну просто леса шикарные, океаны даже есть. Одна беда, люди говно. Вот я был в детстве в городе Керч и в Одессе. Вот. В смысле, Понимаете? вы в детстве были всего в двух городах? Ну, в смысле, в, в, в Украине, в смысле, вот, там был. И, знаете, там было лучше, типа, чем тут, правда. Не, я, я, я в этом не сомневаюсь, я живу всю жизнь на границе с Украиной, и раньше я ездил в Харьков там по нескольку раз в неделю. Ну, и э, это прекрасные люди, прекрасные города. И что мы поперлись на них в войну, я не знаю. Но это же мы выбрали этого президента, который эту войну начал. Кого винить? Я лично нет. А что нет? Что нет? Вы же гражданин России, я так же, как я. и я. Я считаю, что он, ну, не прав. Вот, вот, ну, он делает, ну, ужасную ошибку, я вот так считаю. Вы знаете, я с вами согласен, но я же на госслужбе. Это плохо, что у нас люди, ну, кто, кто служит, на, э, как сказать, на госслужбе, но ну, ну, это, это плохо, что, что вы так думаете, потому что, ну, вы же человек правильный, и вы должны говорить, ну, типа, наоборот, правду людям. А я. Да. А я и говорю. Вы думаете, когда мне ко мне приходят идиоты, вам сколько лет? 22 года. 22 года. Ко мне приходят 20-летние идиоты, ну, типа вас хотим, типа, Родину защищать. Я потихоньку-потихоньку рассказываю все юридические аспекты подобного шага. Все я, послед... Как бы, юрист тоже. Ну, я действующий по образованию. У меня юридическое образование. Кстати, знаете, где я его mm -hmm. получил? В Новосибирске? Нет. В Москве? В Харькове. В Харькове? Ну, Харьков-то рядом. А, ну, это типа СССР, да? да ну, конечно. А в советское время Харьковский юридический институт, тогда он назывался имени Владимира Ильича Ленина, был лучшим в Союзе. Генеральный прокурор Российской Федерации заканчивал именно этот институт. Нифига себе. Как-то так странно, знаете, что... Ну, президент, видите, Российская Федерация заканчивал Ленинградский, и поэтому юрист из него не очень. Да и как президент, знаете, тоже, ну, тоже тоже не очень, я могу так сказать. Ну это, ну, это так я думаю. Ну, вы же наверняка понимаете, как будущий юрист, что э, вопрос с Крымом, это абсолютно бандитский вопрос. Есть такой э, пункт, называется аннексия. Совершенно вот. верно. И, и, и вот... И... Тем самым ну, он просто взял силой э, область. Вот что он сделал. Так он и, и продолжает. Сделал, типа, там, он и продолжает типа, это да, делать. Да, да, ну, а вы знаете персонажей да. исторических, которые э, подобным образом э, оправдывали свои агрессивные действия и свои захваты территории. В недалеком, да, в, в недалеком прошлом Адольф Аложич Шекель Грубер, Меру Гитлер да. Да. А, Очень почему, самое, ну, а там почему большинство населения нашей страны э, этого не хочет видеть? Я не верю, что не видят. Не хочет видеть. Бытло. Это не оправдание. Неучи. Но ведь их неучами сделала эта власть. Власти, власти совершенно невыгодна, чтобы люди были образованными. Вы знаете, я бы все подал, чтобы жить так допустим, я бы там, ну, типа, жил бы лучше, чем-то интересно. А вы в Украину не вернетесь, потому что война, и потому что, возможно, ну, вас-то не отправят 22 года воевать там, у них там из 25 лет э, возраст э, мобилизации. Э, но боитесь, наверное, да? Так, э, я сам Сирота сам. вот, ну, у меня просто, как бы, нет ум. Ну, вот, у меня есть просто родственники с, с, с Керчи. бабушка, ну, то есть там сейчас живет. Ну вы родились керчи? Вы родились в керчи или просто корни там? Корни там, корни. Вот. И то есть, ну, даже там бабушка, ну, типа говорит, что когда там еще не было типа России, что было всем лучше. Ну, то есть, даже бабушка это, ну, говорит, не. А бабушке сколько как бы, лет? Ну, я 72 года. Взрослая бабушка, много видела. Вот. Много. Ну, как бы я тут, когда там был, знаете, ну, ну как... Когда это, это, еще, ну, это еще не была оппированная а зона, ну, как бы там было шикарно, правда. Там было лучше, даже, чем сейчас. Знаете, я вам скажу честно. Я м, последний раз в Крыму был в 2013 году, когда он был украинским. А поскольку я этнический украинец, начиная с 2014 года, мне просто совесть не позволяет туда ездить. Мне тоже правда, я, мне тоже, совесть правда, тоже. Особенно, ну, когда я, вижу тут людей, ну, и тут я, типа, герб, ну, Украины, они, они говорят, а мы, типа, русские, а сами с Донбасса. Я говорю, вы что, ну, типа, дауны, что ли? Ну, какие вы русские? Это, так, коллабор... Это, это, коллаборанты. Да, ну, это, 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 это же капец, как, ну, типа, даже странно. Шоумен, да кому же русский шоу. -ман. Ну, а ты, конечно, ты, ты, ты шокаешь, ну, ты же русский. Не, ну я, я другой вам вопрос задам. А, ну, смотрите, ведь единственный выход из этой ситуации это поражение России, никак иначе. Это, ну, как минимум это дем, дем, демилитаризация. Да, ну, армия России это, это как, как минимум новая власть. Ну, и, Вы и думаете, отдать, это поможет? И отдать все, что мы взяли и репарации. Это, это как минимум, что может, ну, сделать нашу жизнь лучше. А скажите, а если у вас призовут вот такие, э, как я, что вы будете делать? Я, я буду судиться буду. Правильно, лучше сесть в тюрьму, чем уйти и убивать своих. Нет, нет, я буду именно судиться, если ну. Ну, в самом крайнем случае, это, в самом это плохом все. случае это тюрьма. Но тюрьма лучше, чем лучше. смерть и убийство своих. Лучше в тюрьму, чем смерть, допустим. Бабушки не а, а, ну, а, я ну, да, конечно, но типа, лучше сесть в тюрьму. Знаете, Все, мне очень ну, мне, мне очень приятно встретить единомышленника на просторах э, страны. Очень приятно. Я тоже в шоке, ну, что у вас, что у вас, что у вас ну, типа, есть такие военкомы, ну кто еще есть. Ну, я, я, люди, я, я я не, не возглавляю военкомат, я там работаю юристом, ну заместитель военкома. Я зам военкома. Если честно, я думал, что там все уже, ну, замбанутые. Ну, я для них бандеровец и хохол, так же, как и вы. Да, знаете, ну, до войны у меня было, ну, очень много друзей. Сейчас у меня осталось 2-3 человека, ну, потому что они считают, что я фашист. Потому что, ну, что я просто, ну, типа, да я, ну, они а хочу просто воевать. Я, ну, они считают, что я... Вы фашист, нет, потому что я... не хотите воевать. Очень интересная логика. Не, нет, я... Осуждаю эту, эту войну и, и каждое их действие. Вот так вот я ну, думаю. И это правильно. Может потому это, э, сын мой, что мы с тобой украинцы? Я сам, сирота, я ну, не, не знаю, кто мне папа. Ну, бабушка, бабушка ну бабушка папа. же в Украине, украинка. Бабушка, да, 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 бабушка, да. Но ты воспитан украинкой, значит, ну, делаш не в крови, Делаешь в ментальности, кем ты воспитан. В Украине нет нацистов. За Украину воюют русские, которые считают себя украинцами. Не этническими, а гражданами. Это политическая нация, украинец. Дело совершенно не в крови. Я вы знаете, ну, вот, вот за эти три вот года войны. 2, сколько? 2, нет, три года. лет, да. Ну, то есть, не знаю. Вам было всего 12 лет, когда она началась. Все как-то, ну. Идет, ну, не знаю, через жопу, то есть, ну, все стало плохо очень в стране. А люди живут, и как будто бы, ну, этого нету. Им, ну, плевать, что там, ну, типа, гибнут люди, что наши взорвали гс в Каховке. Всем плевать каховка, на это. Каховка, ну, а Каховка, Каховка. Да. А как поможет ну, быть, плевать, ну, когда там животные, ну, тонут, дети тонут. Как, как вы так живете? Ну, ну сука, ну, ну, как так можно вообще? Я с тобой не буду спорить, я тебя понимаю. Я же говорю, я живу на границе с Украиной, рядом с Харьковом. Я, я тебя прекрасно понимаю. Я вижу, как каждый день летят ракеты на Харьков. Ну, я не знаю, просто правда, но я каждый день вижу вот эти. Все Кстати виски, говоря, ты, даже... ты же будущий, ты же будущий юрист, ты учишься уже на юриста или? Э... Учусь, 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 учусь. Учишься. Э, э, если ты я тебе механизм расскажу. Если ты возьмешь повестку, но не пойдешь на медкомиссию, тебя ничего больше штрафа не ожидает. Я знаю, а, а, ну, я, я все знаю, конечно. Ну, а я, если ты я не возьмешь сумму, повестку, я... то и штраф будет весьма э, затруднительно доказать. Тысяча две максимум. Это а если 4, до, 000, это 000, 2, если 000, 2, докажут, докажут в админке. Докажут, да, да, да. Это вот, если да, докажут да, в админке. Согласно клапоры. Там будет просто штраф обычный, вот. Но это, если будет умысел в том, что ты, ну, это, это сделал э, намеренно. Ну, я же вот. тоже ерест. Я понимаю, что такое умышленное правонарушение Фу. или преступление. Но они просто думают, вот нас типа там посадят. Ну а так это думает. работает. Так да. это работает. Друг мой, это работает. Большинство людей на это ведется, они боятся. Понимаешь, у нас судебная система абсолютно прогнившая. Ну, я даже помню, до войны до 2014 года я приезжал в Харьков, общался с коллегами-юристами, я же не всегда работал в военкомазе, с коллегами-юристами, и меня так удивляло, что они выигрывают суды у налоговой, у других фискальных органов. Причем выигрывают на раз, два, три. У нас это просто фантастические вещи для больших дядь. Да, да. Вы знаете, вот я вот такую фразу знаю. Страна рабов, страна Господ. И я, я все больше, ну, ну, убеждаюсь, что так это. И... Это не фраза, это часть стихотворения. если я не ошибаюсь, э, э, или Лермонтов или Пушкин, Лермонтов, это будет. Лермонтов, Лермонтов, да. Э, прощай, немытая Россия, страна рабов, страна, страна, рабов, господ, страна господ. И вы, мундира голубые. И что-то им преданный народ, ну где-то там. Что-то или... такое, да. <свят> да. <Вот>. Блин, <свят> правда, жизнь. Ну спасибо, спасибо, а... юноша, вам за общение. Мне было действительно очень приятно. Знаете, это как отдушина. И, и знаете, ну и ну, мне тоже, правда, было. Дякую вам за, за ваше повитание. Легко я могу <свят> разговаривать українською. Я скажу, что я украинец этничный. Я живу на кордоне <свят> с Украиной, и у меня украинское краще, чем у богатых украинцев. Я зараз теж можу. <кхід> Забув слово. <кхід> Спілку, розмовляти. Спілкуватися. Да, розмовляти. Да, так, да, Спілкуватися. Uh, до... Дякую вам і до побачення. Слава до Україні! побачення. Героям слава. Отака розмова. Отакий початок нашого сьогоднішнього стріму. Що таке українець, друзі мої? Навіть в тій арабській країні України залишаються українцем. Що таке бабуся, яка виховала цього хлопця? Добре, що ми йому обличчя закрили. Я вимкнув перемотку стріму сьогодні, що його не можна відмотати назад і обличчя його подивитись. Зранку ми стрім закриємо, а обличчя, коли будемо викладати цю розмову, ми... Обов'язково обов йому закриємо. Це, це не гарний руски, це не хороший рускій. Це українець, це просто людина нашої ментальності, нашої культури, нашої історії, нашої мови. Він навіть там вчиться українською.